Свадьбы в Ингушетии не редкость, но не такая, как эта. В Яндаре уже давно знают, что турецкий ингуш Назим Ахриев женится. Эта история началась в далеком 1898 году, когда его прадед с семьей покинул родные края и отправился в Турцию. Прошли годы, сыновья выросли, женились, появились свои дети. За это время на чужбине они хоть и потеряли связующую нить, родной язык, но не могли забыть свои корни. А сегодня в этом доме в Яндаре собрались все родственники Тайпа Ахриевых. تهنا مرس عليه في وامير نزم او تهنا سجولو حالين جرتر حالقونجي سلطانيو اشت شغل خاتان واش اخيتد او ز دسادات دوقا مالور دوا خافتك او ز تخصدي اخكاشخانه خوص امر داسر او خوش جاري حنزدا بيباب هنيالش استخلاف سجولي بيرش خانت حنزة بارس أمر دات وياندري باهرش حنزة غلق دهوجة تخدخيرش أو كلردو أغريني. Семья – это начало всех традиций и ценностей ингушского народа. Следуя обычаям, свадебный кортеж отправляется за невестой. Родственники мужа, среди которых мулла спрашивает сначала разрешение на этот брак отца невесты, а затем с тем же вопросом обращаются к ней самой, после чего читают суры из Корана. С этого момента она уже официально считается замужней. В новый дом невесту везут тоже обязательно, соблюдая адаты. Прежде чем приступит порог дома, невесте под ноги стелят коврики и веник. Не уступает отложить их в сторону, как ее осыпают сладостями. Пока она целый день проведет в обществе членов своей новой семьи, жених день своей свадьбы, как правило, в другом доме с друзьями. Не просто увидеть, а проникнуться красотой ингушских традиций и самому сыграть традиционную свадьбу. Этим желанием Назим загорелся давно. Это для меня честь сюда приехать вообще. Дальнейшее, говорит, во-вторых, это для меня, говорит, действительно большой день, радостный день. Не только женитьба, просто приехать, даже увидеть родственников. Я, говорит, благодарен всем, кто участвовал в этом знаменательном дне, в этом событии. Поэтому, говорит, для меня это была большая честь, еще раз, говорит, повторюсь. Bu vesileyle de artık ana vatanımıza daha sık gelmek nasip olacak. Через вот эту вот женитьбу, говорит, у меня, говорит, упрочили связи с родиной. Поэтому, говорит, для меня это действительно большой день. Возможность познакомиться с бытом и историей своей родной Ингушетии дорогого стоит, говорит Салман Ахриев. С большой радостью он приехал из Средневосточного края на одно из самых важных событий в жизни своего двоюродного брата. Естественно, для нас в первую очередь важно то, что, к сожалению, мы уже не являемся носителями родного языка, и, соответственно, мать, которая отсюда уедет, будет воспитывать наших детей в настоящих ингушских традициях и, естественно, в первую очередь ингушскому языку. Son zamanlarda aldığımız 3. gelin bu. 2 tane Mercoy ailesini aldık, bir tane de Ahriye. В последнее время, да, это уже третья невеста, которую мы отсюда забираем. 2 вышли за Мержоевых, 3 вот наша Ахриева. Потеряв самобытность и забыв историю, мы потеряем будущее, считает и старшее поколение. Магомед Ильянов вспоминает былые года, когда и танцевали по-другому, и облачения много, но все же отличались. Эта свадьба для него как приятная ностальгия. داخل يعني يغوغي تراديسي غوغي موت يغوزب نبيدي صندق دي هذا يعني أغض ضخ خمد دي да веркати метигеи она. Традиций много, но ни одна ингушская свадьба не проходит без пожеланий родственников Ловцы Бахар. Невесте главным образом желают, чтобы свадьба, сыгранная согласно обычаям, стала залогом ее семейного счастья. Ухо обядезл галгай мот бутсыш галгай эздел должлагобы ар ер Турция халкиннах галгай хейгш белхш хабуажбы мот бац нен мот бутсыш валшвалсага хирвы сундашки ухомах доглазыш якам дезыш
хадуахтхо, сашикянг ара халкину, мот буцжвац, захалхамды. Старшие отмечают, сохранить национальные ценности – обязанность каждого ингуша. С этого дня возродить их обещает и чета Ахриевых. Ведь где еще встретишь такую по-настоящему оригинальную культуру? Жарадат Хулухоева, Новости 24.